Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, О спаси помолимся сердце мише. Охрани, Господи, Господи Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй. Помолимся, господи помилуй господи помилуй господи помилуй. Господи, господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй.

этот день, как вы сегодня и говорили, день рождения церкви, особенный день для каждого христианина. И для нас, конечно, потому что мы тоже в одной семье христианской, что нас очень радует, несмотря ни на что. В этот день у нас в обители архиерейское богослужение, последователи, так сказать, и получатели непосредственной благодати апостолов в лице вашем совершили божественную литургию, чему мы очень, за что мы благодарим Бога и благодарны вам. Просим у вас святых молитв, благодарим Бога, я благодарю Бога за, за то, что Господь сводит нас э, именно под покровом своей благодати, потому что это очень важно мотивы, по, по которым что-то происходит. Поэтому я это знаю, я это чувствую, это многолетняя связь, за это благодарю, прошу Бога, чтобы Господь даровал вам силы, крепость, терпение и до конца своих очень долгих дней всегда предстоять престолу Господа нашего Иисуса Христа. Спасибо, дорогой батюшка, за доброе слово, за приглашение быть в этот святой день для вашей обители вместе с вами. Сегодня Церковь успевает днесь благодать Святого Духа нас собрала. Сегодня все мы верные Христовой Церкви собрались в этом прекрасном монастыре обители древней, но вашими трудами возрожденной. И здесь приятно и молиться, приятно и отдохнуть, и побыть наедине с Богом, Вдали, хотя не совсем вдали, в Печерска 15 минут ехать, но, но здесь как будто бы же где-то очень-очень далеко в пустынке находится. Мне приятно, дорогой Отец Прохор, что я сегодня с вами этот день молитвно провожу. Ведь тут, наверное, мало кто знает, а может и никто, стоящий, что мы с Отцом Прохором 35 лет назад встретились в нашей Святой Лавре. И мы вырастали. Не знаю, как духовно, но вот э, лики наши изменились. Отец, Прохор, был черненький такой, как вот, да, мантия, у бачки, ну я такой был. А теперь мы побелели, как мой глобук. Дай Бог, бачка, Прохор, чтобы Господь помогал вам и впредь. Потому что именно вашими трудами, трудами, братьев, это обитель. возродилась и, наверное, еще в большем таком блеске и внешнем, и внутренне духовном. Внешне это видно глазом, а духовно это свидетельствует то количество народа, которое вам сюда приходит. Здесь все-таки не среди центра города вы находитесь, все-таки на маленьком отшибе, но люди не считаются с транспортом, с дорогой, с трудностями. Они идут там, где бьет источник живой, прохладной, живительной влаги, живительной воды. Поэтому пусть Господь вас сохраняет, вам помогает, приумножает труды ваши. Всем вашим благодетелям, которые здесь и которые, может быть, инуде находятся, Господь воздает, потому что старицы, и потому что их труды, они помогают людям спасаться. Такое благолепие храма, который имеется у вас, редко в каком городском нашем храме увидишь в Киеве, хотя у нас в Киеве более 270 храмов, братья и сестры. Наш город православный. 275 храмов наших православных находятся в Киеве. И вот этот собор, монастырь, является одним из благолепнейших храмов. А о том, что отец-профор любит службу, значит, и Бога, говорит еще одна, один показатель, критерий. Это прекрасный хор. Если священник или архиерей не любит хор, значит, он ничего не любит. Потому что хор это то, то олицетворяет ангельское пение Богу на небесах. И молясь здесь Богу, любой священник любого ранга старается, чтобы на земле было подобие того ангельского хора, того ангельского пения, которое бы возбуждало, понуждало душу молиться вместе с ангелами. Поэтому, дорогой батюшка mm -hmm. Прохор, и за хором благодарю. В общем, все объявлявшие благодарение, особенно за сегодняшнюю прекрасную службу, которую мы духовно насытились. Надеемся, насытимся ей интересно. Спасибо. Спасибо, Спасибо. Спасибо. сестры. Всем вам Спасибо. еще раз поздравления. Ведь я киевский, кто-то знает мое отменение, нет? Да, На благие пожелания и патриаршие многолетие. Mm-hmm. <laughs> Господу нашему, священному Архимандриту Пропору, в христе с братьею, всему священному собору, всему братье и святые обители сия, где поющим всем, все предстоящим и молящимся, и всем христианам православным и их.